Сегодня я хотел поговорить о проблеме оптового тарифа. Проблема до сих пор актуальна и обговаривается уже очень давно. Проблема не только умань водоканала. Многие предприятия нашей сферы и во Львовской, в Харьковской, в Киевской областях также имеют эти проблемы, страдают от того, что население малых городов переплачивает за услуги подоснабжения и водоотведения и платит за другие, собственно, города, у которых они покупают эти услуги. По сути, предприятие осталось один на один с этой проблемой. И мы обращались. Во многие инстанции, и в Генеральную прокуратуру, в Антимонопольный комитет, в Национальную комиссию, в профильные министерства, собственно, и в Кабмин, и к самому премьеру. И до определенного момента проблема как бы не двигалась. Но благодаря настойчивости и усилиям, я хочу это подчеркнуть, исполняющего обязанности городского головы Цибрия Александра Владимировича. Также нашим усилиям нам удалось столкнуть с места эту проблему и 2 сентября 2015 года постановлением Кабмина номер 670 были приняты изменения в порядок формирования тарифов касательно как раз оптового тарифа. Сразу же после этого городские власти обратились в национальную комиссию. Собственно, это тот орган, который устанавливает тарифы нашему предприятию. Обратились с просьбой скорректировать действующие тарифы на оптовую составляющую. Сегодня мы имеем вполне внятный и четкий ответ на то, что в ближайшее время Тариф будет скорректирован. И я думаю, что с 1 декабря уманчане будут платить за воду меньше, ну, порядка 2 гривен. Вот так вот будет скорректирован тариф.